дождь и солнце. Сказала солнце, буду век светить, совсем не буду с неба уходить. Ответил дождь, я буду день за днем все заливать потоками кругом. Сказала солнце, но ведь ты вода, в грязь превращаешь землю ты всегда. Ты знаешь лишь одно, ручьи текут, распутицу рождая там и тут. Хлеба в полях гниют, скудеет дол, и молится мужик, чтоб ты не шел. А дождь в ответ, ты ото дня ко дню все жарче хлеб сжигаешь на корню. От гнева солнце запылало зло, пыланье все границы перешло. Сказала солнце, от моих лучей и плод, и свет земле обширной всей. Ответил дождь, уж если ты плоды плодишь, то как расти им без воды? Идти не буду, влагу принося, повысохнут сады и зелень вся. Они так долго спорили в пылу, так друг на друга сыпали хулу, что под конец решили слово дать бесплодный этот спор не продолжать. Они решили дело так вести, чтоб каждый был в почете и в чести. Да будет солнце в свой черед пылать, дождь в свой черед свой дар испосылать. И дождь, и солнце с тех до наших пор не нарушают этот уговор. Thank you.